2000 злотих, і він каже, що ви можете стати громадянином Польщі, незалежно від того, з якої ви країни походите. Так, да, смотри, значить, ситуація виглядає таким образом, як ми допомагаємо отримати гражданство від от президента. Багато люди пишуть, мені з такими, а нужно знання Б1. Я говорю, ні, ребят, є два способи: від президента і від ужин. Тобто, мова не потрібна, не нужно мова. Взагалі, на самом деле, от президента можна. получить даже если один день в польше получа да. это находится да но суть в чем как бы с нашей практики у нас уже есть в команде юристы которые уже занимаются 15 лет более 7 лет подают на гражданство да то есть например и практически у нас 95 процентов получения тех внесы которые мы подали то есть если мы видим что человек не получит мы не подаем просто чтобы выкачать деньги понимаешь угу. то есть и для этого у нас есть услуга Первое это оценки э, шансов ваших. Она стоит 250 злотых. Вот. То, если... то перед, тем, как, перед тем, как скажем, так платите все гроши свиту 250 злотых, целая оценка шансов. Да, но ну, не до конца так. То есть, если вы проживаете до 5 лет, то я рекомендую вам заказать услугу оценки шансов, да. То есть, mm -hmm. оцен... а если вы уже свыше 5 лет, то у вас, ну типа, очень хорошие шансы получить, разве что там вы были судимые, да. То есть, либо вы там где-то не работали по полгода сидели на шее, то есть, либо у вас там нет Жилья, ну, то есть, как бы, якщо ви 5 лет здесь працювали, в принципе, на, либо, а що є, що у вас умова праці, то как бы, тогда у вас дуже хороші шанси свыше 50%. Друзі, за посиланням під цим відео звертаєтеся до Олександра Рубана, якщо ви хочете спробувати свої шанси на отримання громадянства Польщі.